Для очередного моего проекта мне нужен желтый цвет. Вот такой баллончик курильщика у меня, да? Стоит он там порядка 300 рублей. А вот это баллончик нормального человека, но цвет немножечко другой. Желтого цвета такого баллончика большого нет. И для того, чтобы получить вот такой вот объем здорового человека, мне надо купить 3 баллона курильщика. Но стоят они одинаково. И это получается, что в 3 раза я переплачиваю тупо за оттенок. Поэтому что? Мой поклон тем, кто занимается маркетингом в этой компании. Очень здорово.